Предновогодняя поездка премьера Сергея Такоева в Моздокский район началась с посещения станицы Новоосетинской. Отсюда родом поэт и писатель Блажка Гуржибеков. Этим летом жители станицы просили республиканскую власть о создании музея имени Гуржибекова. Премьер пообещал в ближайшее время решить этот вопрос. Дом, в котором родился и вырос Блажка Гуржибеков, сейчас находится в частной собственности. Значение творческого наследия поэта в Осетии велико. К тому же он внес весомый вклад в развитие родного языка и дигорского диалекта. Поэтому создание дома-музея в станице Новоосетинской – дело государственной важности. Музею в Новоосетинской быть. Об этом председатель правительства сообщил жителям станицы после того, как осмотрел дом поэта. Действительно, дом в таком аварийном состоянии, но мы его сейчас договорились родственников выкупить. И в следующем году как раз 110 лет как не стало Гуржибекова, и мы к этому времени постараемся успеть отремонтировать и сделать музей, дом-музей. Сегодня же Сергей Такоев открыл в районе первый многофункциональный центр. Перед Новым годом приятные вещи. Удобное расположение окон, современное оборудование, информационные стенды. Все для удобства граждан. Продуманы условия и для людей с ограниченными возможностями. Теперь жители Моздока без проблем могут получать более 70 государственных услуг. В будущем году в отдаленных селах Моздокского района планируют открыть и филиалы МФЦ. Не секрет, что на сегодняшний день при получении государственных и муниципальных услуг очень много административных барьеров, об этом очень часто говорится и в прессе и так далее. Соответственно, функция одного окна подразумевает под собой снижение этих административных барьеров, и на сегодняшний день любой гражданин может беспрепятственно в течение 10-15 минут получить любую государственную муниципальную услугу. Предновогодний день для моздокчан оказался насыщенным. Ключи от новых квартир получили 9 человек. Это дети-сироты, которые стояли в очереди за собственным жильем много лет. Квартиры ведь дают по достижении 18 лет. В общем-то, недолго. Я очень рада, что наконец-таки квартиру дали. И это мое жилье. Я очень счастлива и благодарна. Сегодня обладателями собственного жилья стали и те, чьи дома признаны аварийными. 18-квартирный дом построен исключительно по современным технологиям. Как говорится, заходи и живи. Это исполнение государственной программы, о которой говорил в своих указах президент Путин. В планах республиканской власти и в будущем году не снижать темпов в обеспечении социальными гарантиями жителей Северной Осетии. Анастасия Соломатова, Петр Гончаренко, Осетия ТВ.